Который посвящен моей сестре. Сразу скажу, что здесь алтайское слово «тёх» переводится как «нет». Что ты плачешь, сестра? Разве можно оплакивать это? Простоватую жизнь, опаленное, горькое лето, кухню с видом на ветки, сухой, аскетичной рябины, половицы поющие, быстрые всполохи света, пищу скромную, праздники именины. Вытри слезы, какая над августом льется вода, бочки полные, что твои слезы внезапные, хватит. Мы приехали, мы прилетели с тобою сюда, мы сидим на продавленной старой скрипучей кровати. Ах, каким языком ты молчишь у меня, ах, каким! Я ни слова в ответ не способна сказать, ну и что же, мы с тобой помолчим, и еще посидим, или жизнь позовем, или сладкого чая предложим, или встанем и выйдем. Мне 9 и 5 твоих, вот, и собака большая сидит в репьях у ворот. Бесконечное детство дворовое, пряник и кнут, не достанут, не схватят, за пояс себе не заткнут. Так и выйдем вперед, осиянные, скажем привет, и собака бежит беспризорная, радостно вслед. Дышит часто, смеется, виляет ужасным хвостом. Ну а взрослыми станем потом. Ну а взрослые? Взрослые мы не такие, как хотелось нам в детстве. День выгорел, праздник покинул, огонек зажигалки, как бабочка-адмирал, чтобы мир под него замирал. В темноту погружаясь, над пеплом остывшим ответь, чья мы ветвь? Нам заказано плакать с рождения, помни всегда, мы с тобой всесоюзная кровь, мы с тобой лебеда. По сусекам скребли, замесились песком пополам, рассадили потом доходить нас по разным углам. И в зрачке твоем черном алтайская ночь до краев, в мех овечий ложишься, заходишь в убежище снов, под гундосы и пени нитку неровную вьет. Смуглокожая бабушка рая, и сердце твое замирает, скрипят валуны, прорастает родник. Тёх, шепчу тебе, тёх, но подводит язык. Вытри слезы, достаточно, все познается в тоске, близко к телу допущенной, вот она, слабость минуты, в удушающем первом объятии, в резком броске на острейшее лезвие слов. Мы уедем отсюда чистым сердцем, мы вынесем повесть разлуки о том, как легко отпускает гостей своих временный дом, как родной принимать не желает и водит кругами, дверь закроем и ключ, оборот, оборот, повернем. Вот и некому, некому, некому в мире ином на рябину смотреть, за скупыми следить облаками. Спасибо.